Свято Андрія має два значення релігійне і народне. За першим прославляють одного із апостолів Христових. За церковними легендами Андрій проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва. На пагорбі поставив він свого хреста і сказав: Бачите гориці, на них засяє благодать Божа. В цей день відмовляються від будь-якої роботи, бо вважається працювати на Андрія великий гріх. А ось за народним календарем заведено гуляти і веселитися, особливо. Молоді, адже саме 13 грудня відзначають свято Калити одне із найвеселіших в зимовому циклі. Дівчата й хлопці збирались разом, готували смаколики, влаштовували ігри та забави і, звісно, добре приглядалися одне до одного. Адже після хрещення починався сезон зимових весіль. І цілком можливо, що кохання своє зустрічали саме на вечорницях на Андрія. До речі, з пошуком кохання пов'язана ще одна традиція ворожіння. Дівчата обов'язково проводили кілька містичних ритуалів, аби дізнатися, коли ж вони зустрінуть судженого та чи вийдуть заміж найближчим часом. І у нас у гостях письменниця Лада Лузіна. Доброго ранку. Доброго утра. Ну і от власне Андрія очікує, усі дівчата мені здається, свято найтаємничіше. Усі хочуть знайти свого судженого, дізнатися, чи вийдуть вони заміж, але роблять вони це все з 12 на тринадцяте. Ну, это Усина, наша выкинула так, чаровыки. но немножечко не так, так, как у нас бывает. То есть вот э, этот день, когда гадают, обычно всегда гадают в канун. На Андрея, на крещение, на Рождество. Но вот на Андрея гадают и с 12 на 13, и 13 включительно. Причем, что любопытно, в Киеве есть свои традиции гаданий. А, и вот э, девушки, которые живут в Киеве, вообще как бы могут получить свой эксклюзив. Но первое, что нужно понимать, что вот э, как бы классическое гадание на суженного, а если на святке гадают на самые разнообразные темы, это нам еще предстоит с Рождества до Крещения, на Андрея это мужской день только на суженного. Mm -hmm. Других вопросов сегодня не задают. Вот, только вот как бы, те, кто хочет найти... Я как ну, давайте сразу начнем. А, давайте. давайте а, а что мы начнем? Начнем. это мы сделаем? Это для классика, классика жанра э, Это мы можем она ведь делать сегодня. <сосвод> да, берем перчатку, кладем туда как бы имена разных мужчин. А, вот. ну, да, и не так, не думая, тянем первого попавшегося. <пирает> ой. Ой, кто такие сразу ой? <пирает> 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 ну, ну. Хорошее имя. Хорошее, хорошее имя. <пирает> Петя. Петя. <пирает> um, <пирает> Так. А, есть, э, ну, то есть и вот э, им э, гадание классическое насуженного, когда ты выбегаешь на улицу после э, э, полночи и спрашиваешь имя первого встречного, оно и произошло от э, наименования святого Первозванный. Вот первого зовешь, он тебе отвечает, и это твой Так это суженный. у меня Петр, как то первый. есть нужно вы выбежать на улицу. Вот можно было это делать вчера. На сегодня спросите первого встречного мужчины, который вы на улице те встретится, да. и вот как его зовут, так будет звать твоего суженого. Кстати, вот таким образом я в свое время в 20 лет узнала имя своего мужа, которого нашла только а, больше 10 лет спустя. Так из рукавицы нашли, или это? А нет, сейчас я рассказываю про другое угу. гадание. Выбежать на улицу. Что вот как бы какой эксклюзив есть у киевлянок? Да. Они как раз не в канун а Андрея, а именно на Андрея шли к Андреевской церкви uh -huh. собственно которая стоит на том самом месте где андрей первозванный по легенде поставил свой крест и там спрашивали имя суженого uh -oh. так что девушки у вас еще есть время быстро собираемся бежим к андреевской церкви ловим мужчин интересуемся как им зовут так То есть, значит, еще не приду на сборы да мы будем озвесовывать, так им uh -huh. будет завтра программа снеданок за 1 плюс 1 я беля церкви с я своего uh -huh. суженого як я у кого uh -huh. пытаться для церкви. Первого, первого мужчину, которого вы там встретите. Ага. То есть по классике uh -huh. жанра нужно было еще пойти утром на службу. Так. Вот. Выйти с этой службы на паперить Андрейской церкви и спросить, как его зовут. Прикол был в том, что эту традицию знали все не только все киевские барышни, но и все киевские кавалеры. Поэтому они специально приходили, чтобы барышни разыграть и называли им самые невероятные имена, которые только могли в святцах прочесть. Uh -huh. Еще один прикол, что вот если тебя в этот день кому-то в церкви приж... при... При... прижмет толпой, то это твой суженый. Ну, все это уже в метро станет у нас в современных и мое новое да вот я тоже не знаю как это адаптировать под наше время есть еще такое замечательное гадание мать. которое тоже странно э, будет адаптировать наше время то есть я Андрею э, Конопельку сею сейчас звучит несколько скабрезно но вот у вас это все бывает. Да, да это угу. э, еще одна классика гадания так а, то есть нужно брать либо коноплю либо лен то есть на самом деле никакого тайного смысла в этом нет кроме того что и то и другое связано с предением. Угу. а богиня пряха у нас вот всегда была покровительницей э, гаданий, ну, uh -huh. то есть, потому что она придет судьбу, в частности, она придет женскую судьбу. И вот нужно сегодня э, взять вот немножечко льна, положить в горшочек, uh -huh. э, засеять. Ты вот, вот, только начинаешь да. верить, чем может быть и будете горшочек, у вас есть Да, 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 так. Да, uh -huh. да, Сказать вот я Андрею Конопельку, э, в в случае у нас Лен, я Андрею Лен сею, как бы покажи мне, с кем не Лен рвать. Дай мне знать, с кем мне лен рвать. Колы покажу. А, ближе к весне. То есть, ну, тут вот такой вопрос такой: если взрастет, то в этом году как бы, выйдете замуж. А если У -у -у. не взрастет, то звоняете. И вот еще хочу подарить сразу, поскольку проблема, я так понимаю. Проблема. А, да, проблема есть. Гадание впереди это вот моя книжка. Про волшебство. Вот это задача. Не проблема задача. Хорошо. Надо решить задачу. Записываю, записываю. Да. И вот тоже, то есть еще одна тема, которая предполагает, может, заставляет нас предположить, что вообще гадание, э, поскольку Андрей пришел по легенде в Киев, не исключено, что э, гадание на Андрея тоже берут истоки из Киева. Потому что вот есть такое известное э, э, приговор. «Живу в Киеве на горах, кладу крест в головах, с кем венчаться, с кем заручаться, с тем и за руки держаться». «Его вот ложась спать». Положить свой крест, как бы крестильный под mm -hmm. подушку, и ночью, как вот бы, произнести эти слова, и ночью ты увидишь суженого. Причем, что интересно, вот эти вот слова проживу в Киеве на горах, вот в тех самых горах, да. куда пришел Андрей Первозванный в Киеве, где стоит Андреевская церковь, произносили как бы в разных городах девушки. Вот. Но как бы связано, получается, так или иначе это было с Киевом. Mm -hmm. Поэтому еще Там раз они... говорю, Киев, это, это, это тебе. Там есть календарь Там... гаданий на все зимние праздники. То есть если сегодня что-то будет непонятно, то мы... Прояснімо це в ближайше время. Дякую дуже. Сьогодні я зрозуміла, що гадати ми можемо в будь-який день, лише тільки починається аж до 19 січня. Правда, момент окрещення. Да, да. вот тож это... дівчата, усе чули, усе бачили. Якщо немає такої книжечки, чи не живете у Києві? Рукавицю має кожен. Тож, будь ласка, в рукавецю батероць написали. Льон. Льон взяли, сказали про те, що з ким сію, з тим і буду парою. Uh -huh, так все да, правильно. Да. Ну і власне щастя вам, як і мені, я в це вірю. Сніданок триває.